أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी Уже было сказано, увидев свободный проход, неверные напали на мусульман сзади, и ситуация изменилась. Нападение неверных было страшным. В этот момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил свою смелость, стойкость и отвагу. Об этом подробно написано. После изменения военной ситуации, по причине паники, сподвижники не могли сдержать себя и запаниковали. Несмотря на создавшуюся панику, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался на месте в окружении противников. Увидев бегство и страх сподвижников, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил: «О такой-то! О такой-то! Подойди ко мне! Ведь я посланник Аллаха!» В этот момент со всех сторон в сторону посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посыпались стрелы. Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, громким голосом сказал: «Я пророк, и это не ложь. Я сын Абдуль-Мутталиба, я сын Атики». Также повествуется, что эти слова посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил в битве при Хунайне. Что означает слово «аттика»? Аватик – это множественное число слова «аттика». Было несколько женщин по имени Атика. Они были предками, матерями посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Первой была Атика бинт Халал. Она была матерью Абдуль-Манафа. Вторая, Атика бинт Мура, была матерью Хашима бин Абду-Манафа. Третья, Атика бинт Аукас, была матерью Вахаба, то есть отца Хазрат Амины. Согласно другому повествованию, было 9 женщин с таким именем. 3 из них были из племени Бану Сулейм, а остальные из других племен. Все они были предками посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Мирза Башир Ахмад подробно написал об этом событии в своей книге «Жизнеописание печати пророков». Когда соратники Абдуллы ибн Джубайра увидели, что одержана победа, они сказали своему командиру Абдулле:
Теперь победа одержана, и мусульмане собирают военные трофеи. Позволь нам тоже вступить в войско». Абдулла удержал их и напомнил им о строгом приказе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но они стали беспечными от радости победы, и поэтому не удержались и покинули свои позиции. Сказав, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал только то, что горный проход не следует оставлять открытым до тех пор, пока не будет полностью обеспечена безопасность. И теперь, когда победа одержана, нет ничего плохого в том, чтобы двигаться вперед. Следовательно, кроме Абдуллы ибн Джубайра и 5 или 7 его спутников, не осталось никого, кто мог бы охранять горный перевал. Когда острый глаз Халида ибн Валида издалека заметил горный перевал, он обнаружил, что это пустое поле. Он быстро собрал своих всадников и немедленно направился к нему. Позади него Икрама ибн Абу Джахаль также последовал его примеру с тем, что осталось от отряда, и быстро добрался туда. Оба этих отряда мгновенно напали на Абдуллаха ибн Джубайра и нескольких его сподвижников, которые стояли рядом с ним, и они стали мучениками. Уверенные в своей победе мусульмане, которые были невнимательны и рассеяны, пришли в смятение от этого внезапного несчастья. Тем не менее, несмотря на это, они сумели прийти в себя и попытались отразить это нападение неверующих. В этот момент коварный враг воскликнул: «О вы, мусульмане! Неверующие начали также атаку из противоположного фланга». Застигнутые врасплох мусульмане снова повернули назад и в состоянии замешательства, не раздумывая, начали размахиваться мечами на своих же людей. С другой стороны, когда Умра бинт Аль-Кама, храбрая женщина из Мекки, стала свидетельницей этого зрелища, она немедленно двинулась вперед, схватила флаг курайшитов, который до этого лежал в пыли, и подняла его высоко вверх. Увидев это, рассеянная армия курайшитов снова перегруппировалась, и таким образом мусульмане оказались полностью окружены врагом со всех 4 сторон. В мусульманском войске воцарилась ужасная паника. Об этом я уже рассказывал в своей предыдущей проповеди, то есть о том, как они собрались, каким было нападение и кто поднял флаг. Далее Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наблюдавший все это зрелище с возвышенности, снова и снова взывал к мусульманам, но его голос тонул в шуме и суматохе. Историки пишут, что все это произошло за такой короткий промежуток времени, что большинство мусульман даже начали нападать друг на друга, и не осталось различия между другом и врагом. Таким образом, некоторые мусульмане были ранены от рук других мусульман. А Яман, отец Хузайфы, даже был случайно убит мусульманами. Как я уже рассказал в своей предыдущей проповеди, его по ошибке убили мусульмане. В то время Хузайфа находился поблизости. Он продолжал восклицать: «О, мусульмане, это мой отец!» Но кто обратил бы на это внимание в тот момент? Впоследствии посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пожелал заплатить деньги за кровь Ямана от имени мусульман, но Хузайфа отказался принять их и сказал: «Я прощаю мусульман за кровь моего отца». Хазрат второй халиф обетованного Мессии в связи с этим событием сказал: «Был один мрачный момент, и это то, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был ранен в битве при Ухуде, случилось так, что победа исламского войска обернулась поражением. Во время этой битвы был один горный проход, для охраны которого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выбрал нескольких человек. Он повелел им ни в коем случае не покидать этот проход. Когда войско неверных рассеялось,
Люди, охранявшие этот проход, по ошибке подумали, какая польза будет в том, чтобы находиться там. Они подумали, что им нужно принять участие в сражении. Их командир сказал им: «Есть повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не покидать этот проход». Но они ответили ему: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не говорил, что в случае победы тоже нужно находиться здесь». Они сказали: «Его повеление не означало, что во время сражения нельзя покидать проход. Теперь победа уже одержана, враг бежит, и мы тоже должны принять участие в джихаде ради награды». Одним словом, таким образом этот проход был остановлен. Халид бин Валид, который в то время еще не был мусульманином, был молодым человеком. Он был очень внимательным. Когда он бежал вместе с войском, он случайно заметил этот освободившийся проход. Вернувшись обратно, он внезапно напал на мусульман с тыла. Для мусульман это нападение казалось внезапным и неожиданным. Мусульмане очень сильно испугались, и их ряды пришли в замешательство. Они не смогли противостоять врагу. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, в своем комментарии к 64-му аяту суры Ан-Нур пишет: «Так пусть же остерегаются те, которые противятся повелению Его, чтобы не постигло их испытание или не постигло их наказание мучительное». Написал: «Посмотрите, ведь исламское войско понесло большие потери по причине ослушания посланника Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который оставил 50 лучников на этом горном перевале, этот перевал был таким важным местом, что, обращаясь к Абдулле бин Джубайру, командиру этого отряда, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не покидая этого перевала, даже если все мы погибнем или одержим победу». Однако, когда мусульмане стали побеждать, соратники Абдуллы бин Джубайра обратились к нему и сказали: «Теперь оставаться здесь бесполезно, мы уже одержали победу. Разрешите и нам принять участие в этом джихаде». Командир разъяснил им, что не следует поступать против повеления посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он напомнил им слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не оставлять этот проход даже в случае победы или поражения. Однако его соратники сказали, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не имел в виду то, что они все равно должны остаться здесь, даже если мусульмане одержат победу. Поэтому они попросили его разрешить им сделать это, но их командир не разрешил им этого. Но они не послушали своего командира и предпочли свое мнение мнению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, на этом перевале остались лишь командир и несколько других сподвижников. Халид бин Валид бежал с поля битвы и увидел, что этот горный проход не защищен. Он позвал к себе Амара бин Аса и сказал: «Для нас открылась хорошая возможность, нужно атаковать мусульман сзади через этот проход». Таким образом, эти два командира собрали своих воинов и атаковали мусульман через этот перевал. Они с легкостью покончили с теми сподвижниками, которые остались защищать этот перевал. Это была внезапная атака с тыла. В это время мусульмане уже отмечали свою победу и были рассеяны по всему полю битвы. В этот момент возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находилось только 20 сподвижников. Были даже такие моменты, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался на поле битвы в одиночестве. В один из таких моментов в шлем посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попал камень, и он потерял сознание. Он упал в яму, вырытую неверными, которая была замаскирована сеном. В этой яме оказались и другие сподвижники. Увидев посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лежащим в яме, неверные распространили слух о его смерти.
Как только войска неверных отошли, сподвижники вытащили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из ямы. Когда они увидели, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел в себя, они отправили людей, чтобы объявить им о скором сборе. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повел своих людей к подножию горы. Это временное поражение постигло мусульман по причине того, что некоторые люди ослушались посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вместо того, чтобы поступать согласно наставлениям посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они предпочли свое мнение. Враг не получил бы возможности для повторной атаки, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники не понесли бы ущерба, если бы они подчинились ему, как пульс подчиняется сердцу. И если бы они были готовы пожертвовать своей жизнью ради следования наставлению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не покидайте этого узкого прохода, даже если мы победим или потерпим поражение. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Реформатор, комментируя суру Аль-Каусар, подробно описал это событие. В битве при Ухуде Всевышний Аллах даровал победу мусульманам, и неверные побежали. Халид бин Валид и Амр бин Аас, великие воины ислама, на тот момент еще не приняли ислама и принимали участие в этой битве на стороне неверных. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставил на защиту одного горного перевала группу людей и настоятельно повелел им ни в коем случае не уходить с этого места, даже в случае победы или поражения. Он сказал им: «Вы не должны покидать своего места, даже если мы погибнем или останемся в живых». Мусульмане все еще пребывали и до сих пор пребывают в страсти джихада. Когда мусульмане одержали победу, люди, которые охраняли этот проход, обратившись к своему командиру, сказали: «Разрешите и нам немного принять участие в джихаде. Ислам одержал победу, и теперь для нас нет никакой опасности». Их командир сказал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел нам не покидать своего места даже в случае поражения или победы, либо в случае жизни или смерти. Мы должны оставаться здесь». На что они ответили: «Слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не означали, что мы должны оставаться здесь в случае победы. Он сказал об этом только ради предосторожности. Теперь враг бежал, ислам одержал победу, и теперь не будет ничего страшного, если мы покинем это место и немного примем участие в джихаде». Их командир с мудростью сказал: «Когда правитель повелевает что-то, подчиняющиеся не должны придумывать что-то от себя. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел нам не покидать этого места даже в случае победы или поражения, либо в случае жизни или смерти. Поэтому нам нужно оставаться здесь». Однако они не согласились с ним и по ошибке заставили командира согласиться с их мнением. Они сказали: «Вы можете остаться, но мы уйдем». Таким образом, большая их часть ушла. Остались лишь командир и несколько его товарищей. Когда войско неверных бежало с поля боя, среди них был Халид бин Валид. Он был очень разумным и смелым человеком. Он совершил ради ислама великие деяния. Он был также великим командиром и среди неверных. Во время бегства он случайно увидел освободившийся проход. С ним был и Амр бин Аас. Обратившись к нему, Халид бин Валид сказал: «У нас появилась хорошая возможность». Амр тоже посмотрел на этот проход со стороны, и затем они вернулись туда вместе со своим отрядом. Халид бин Валид один раз обошел этот проход вокруг и затем совершил нападение, а Амр бин Аас совершил нападение с другой стороны. Они убили тех мусульман, которые оставались на этом перевале, и напали на остальных мусульман с тыла. Мусульмане считали себя в безопасности из-за того, что этот перевал был оставлен под защитой.
Однако по причине внезапного нападения неверных ряды мусульман были разрушены. Некоторые мусульмане бросились вслед за неверными. Когда Халид бин Валид и Амр бин Аас напали на мусульман с тыла, мусульмане поодиночке противостояли целому отряду неверных. Несколько мусульман получили ранения и погибли. Остальные не смогли устоять на месте. Особенно, когда враг достиг посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вокруг него оставалось только 12 человек. Халид бин Валид и Амр бин Аас призвали к нападению и других командиров неверных. Таким образом, туда прибыло войско неверных в количестве 3000 человек. Со стороны врага полетели камни и стрелы, все исламское войско пребывало в беспокойстве. В этом состоянии сподвижники принесли великие жертвы, однако они не могли устоять против 3000 свежих войск. При этом нападении посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, потерял 2 зуба. В его шлем попал камень, то есть удар пришелся ему в голову. Он потерял сознание и упал в яму. Тела сподвижников, которые были вокруг него, тоже оказались в этой яме. И тело посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было завалено ими. Среди мусульман поднялся шум о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обрел мученическую смерть. Мусульмане, которые бежали со своих мест, услышав эту весть, потеряли сознание. Однако в распространении этой вести среди врагов была мудрость Всевышнего Аллаха, чтобы они больше не нападали на мусульман. Напротив, противники решили вернуться в Мекку, чтобы донести до других людей, упаси Аллах, весть о гибели посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. О стойкости и храбрости посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, есть много разных повествований. Мигдад бин Амар, повествуя о дне Ухуда, сказал: «Клянусь Аллахом, многобожники убили многих мусульман и ранили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Слушайте, я клянусь той сущностью, которая ниспослала посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с истиной. В то время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стойко противостоял врагу, не отступив ни на шаг. Одна группа сподвижников хотела прийти на помощь посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но по причине сильной атаки врагов оказалась отрезанной от него. То есть из-за сильного нападения неверных они были рассеяны и разбежались в разные стороны. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стоя стрелял из лука, иногда он бросал камни, удерживая многобожников на расстоянии от себя. Одна группа сподвижников стойко пребывала возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стойко стоял на своем месте и ни на шаг не отступал. Напротив, он мужественно воевал против врага, стреляя в них из лука так, что порвал тетиву. Часть тетивы осталась у него в руках. Увидев это, Хазрат Укаша бин Михсим взял его лук, чтобы привязать к нему свою тетиву. Обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «Этого мало». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Растяни ее». Укаша повествует: «Клянусь той сущностью, которая ниспослала его с истиной, я растянул тетиву так, что мне хватило привязать ее 2-3 раза. Это тоже можно назвать чудом». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял свой лук и стал выпускать из него стрелы. Хазрат Абу Балха стал щитом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, так много стрелял из своего лука, что он разломился на части. У него закончились стрелы. После этого этот лук взял Катада бин Науман, и он остался у него навсегда. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал кидать во врага камни. Нафи бин Джубайр повествует:
Я слышал от одного человека из мухаджиров, который принимал участие в битве при Ухуде, и сказал, что видел град стрел со всех сторон, и что в это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в середине. Все стрелы отклонялись от него. Я видел Абдуллу бин Шахаба Захри, который говорил: «Покажите мне Мухаммада. Если он останется жив, то меня не будет в живых». В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился рядом с ним. Вокруг него не было никого из мусульман. Когда он отошел подальше от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Сафван бин Умайя стал позорить его. Абдулла бин Шахаб сказал: «Клянусь Аллахом, я не заметил его. Всевышний Аллах хранил его. Клянусь Аллахом, он был защищен от нас. Клянусь Аллахом, мы вчетвером вышли из Мекки с твердым обещанием убить пророка, однако мы не нашли его». Ибн Саад повествует: Абу Намар Кейнани сказал: «Я принимал участие в битве при Ухуде на стороне многобожников. В тот день у меня было 5 целей, и я выпускал в них стрелы. Я видел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который находился в кругу сподвижников. Все стрелы падали рядом с ним, спереди, сзади, справа и слева от него. Затем Всевышний Аллах наставил меня на ислам, и я стал мусульманином». Об этом Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Существует прекрасный пример мекканского периода жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он всю свою жизнь провел в трудностях. В битве при Хунайне он остался один. И в это же время он объявил себя пророком. В этом появилась его огромная сила, могущество, храбрость и стойкость. Даже находясь в кругу врагов, он не скрывался и даже объявил об этом, чтобы люди знали, где он». Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Боль пророков и святых не похожа на проклятие и позор иудеев. В этом проклятии и позоре проявлен гнев и наказание Всевышнего Аллаха. Тем не менее, пророки устанавливают примеры мужества. Всевышний Аллах не имел никакой вражды в отношении ислама. Но посмотрите, ведь и в битве при Хунайне посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался в совершенном одиночестве. Тайна этого состояла в том, что было необходимо показать его мужество. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встал перед войском в 10 000 человек и сказал: «Я посланник Всевышнего Аллаха». Ни один пророк не имел возможности явить такого примера. В битве при Ухуде количество неверных составляло 3000 человек. Вполне возможно, что редактор газеты привел количество людей в 2 битвах. В битве при Ахзабе было 10 000 неверных, и в других битвах тоже было большое количество врагов. Главное здесь — храбрость и стойкость посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он один встал против всех врагов. Такого примера невозможно найти в жизни других пророков. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Всевышний Аллах всевластен, Он может даровать силу тому, кому пожелает». Одним словом, свои слова Он наделил силой своего видения. Пророки пожертвовали своей жизнью ради этих бесед. Разве какая-то искусственная любовь способна на это? Благодаря этим беседам ни один пророк не сделал ни шагу назад после того, как вступил на поле своей деятельности. Ни один пророк не стал предателем. Многие люди дали свои разъяснения относительно событий в битве при Хунайне. Однако в действительности в то время был проявлен могущественный блеск Всевышнего Аллаха. Никто, кроме посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не обладал силой вытерпеть этот блеск, поэтому он остался там, в то время как остальные сподвижники не смогли остаться там. Мы не сможем найти подобного примера искренности и преданности в отношении к Богу. Также мы не сможем найти примера такой поддержки Всевышнего Аллаха, которую Он оказал ему. Обратите, например, внимание на время его пришествия и время его смерти.
Проявить такую храбрость не удалось ни одному пророку, кроме посланника Аллаха Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха. Иншаллах, об остальном я расскажу в следующий раз. Сегодня я упомяну об одном нашем преданном служителе общины, миссионере докторе Джаляле Шамс-Сахибе. Вчера я уже совершил его погребальную молитву. Тем не менее, я хочу упомянуть о нем в пятницу. Он был очень способным, разумным, скромным и преданным человеком, посвятившим свою жизнь служению религии. Он умер несколько дней назад в возрасте 79 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойный с отличием окончил Джамия Ахмадия в 1969 году и получил диплом миссионера. После этого он прослужил в разных местах в Пакистане. Затем, по приказу Хазрата третьего халифа обетованного Мессии, он отправился на учебу в Исламабад, Пакистан. В 1974 году он был отправлен в Турцию для получения высшего образования на турецком языке. Там он получил степень доктора философии на турецком языке. Затем, по приказу Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, он служил миссионером в Германии и Великобритании. Поэтому многие люди из Турции, Германии и Великобритании очень хорошо знали его и написали о нем. Позднее он был назначен руководителем турецкого отделения в центральном аппарате общины в Великобритании. Он прослужил на этом посту с преданностью и любовью до конца своей жизни. Всевышний Аллах одарил его разумом и глубокими знаниями. В Турции после окончания университета ему предложили работать в этом университете в качестве преподавателя. Это была хорошая работа с приличной зарплатой. Он написал об этом Хазрату четвертому халифу обетованного Мессии, чтобы получить от него наставления. Хузур не сказал ему согласиться или не соглашаться на эту работу, но он сказал ему, чтобы он принял решение о том, чего он желает с мольбой. Он вознес мольбу Всевышнему Аллаху и предпочел посвятить свою жизнь служению религии, вакфе зиндаги, и в итоге отказался от этой работы. В 2002 году, во время своей поездки в Турцию, он вместе со своими спутниками был заключен в тюрьму на 4,5 месяца из-за проповедования ислама Ахмадията. Одним из его главных служений является перевод Священного Корана на турецкий язык. Кроме этого, он перевел десятки книг Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и другую литературу, и брошюры общины на турецкий язык. Он также написал и опубликовал другие книги на турецком языке. Он был образованным человеком и очень любил читать. Он очень внимательно читал книги Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и его халифов. Он делал заметки прямо на полях книг. Кроме литературы общины, он очень любил читать и другие книги. Он был очень проницательным человеком. Когда он говорил с друзьями и знакомыми, он всегда говорил с проницательностью. Он был очень скромным человеком. Несмотря на свои высокие знания, он никогда не проявлял высокомерия и был очень скромным человеком. Если ему было что-то непонятно, он всегда советовался с младшими миссионерами. Он от Бога обладал способностью изучения языков. Урду и пенджаби были его родными языками. Тем не менее, он окончил докторантуру на турецком языке. Он обладал хорошим знанием турецкого языка. Он также хорошо говорил на английском, арабском, немецком и персидском языках. Иногда на собраниях с участием Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии, когда не было знающих арабский язык, он был переводчиком на этих собраниях. Он также переводил пятничные проповеди на турецкий язык.
Носители турецкого языка очень хвалили его за знание этого языка. Он обладал большим запасом слов турецкого языка. Он также обладал способностью написания текстов и произнесения докладов. Одним словом, покойный обладал многими прекрасными качествами. Вместе с выполнением своих обязанностей перед Всевышним Аллахом, он также выполнял свои обязанности в отношении людей. Про него мне написали не только его родственники, но и другие люди, которые очень любили его. Он был очень сочувствующим и скромным человеком. После встречи с ним люди всегда вспоминали о нем. Он был человеком, уповающим на Всевышнего Аллаха. Он всегда скрыто помогал бедным и нуждающимся людям. Он испытывал большую любовь к институту Ахмадийского халифата. Он видел вещи и сны. Он много поминал Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах одарит его супругу и детей терпением. Пусть будет так, чтобы они продолжили его благодеяния. Есть еще 3 погребальные молитвы Джаназа Гайб в отсутствии покойного, которые я совершу после пятничной молитвы. Первый из этих покойных – Мухаммад Ибрагим Баамбри Сахиб. Он умер несколько дней назад в возрасте 106 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. На некоторых документах его возраст указан как 109 лет. В любом случае, ему точно было не менее 106 лет. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. Ахмадият в их семью пришел посредством их отца Чодри Абдуль Карим Сахиба в 1918-19 году. Покойный об аяте, обете верности своего отца написал: «Сначала мой отец принадлежал общине Ахли Хадис. В 1918 году у него ослабло зрение из-за катаракты, и он приехал в Кадьян, в госпиталь Нур, для лечения. Мой отец был известным человеком, и поэтому, когда люди узнали, что Абдул Карим Сахиб лег в больницу, они стали навещать его. Мастер Абдурахман Сахиб Макар Сингх и другие уважаемые старцы также навещали и ухаживали за ним. Они также стали проповедовать ему. Таким образом, моему отцу полностью открылась истина о смерти пророка Иисуса, мир ему, о том, что он уже умер. Он также признал истинность Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, поскольку если пророк Иисус, мир ему, уже умер, то эта эпоха требует пришествия Обетованного Мессии, мир ему. Эта эпоха его пришествия, и если он не придет сейчас, то придет ли он вообще? Таким образом, мой отец принес свой баят, обет верности, во время лечения в Кадьяне. После своего возвращения в деревню Бамбри, когда люди узнали о его принятии Ахмадията, они очень сожалели об этом. Обратившись к нему, они сказали: «О, Мия Абдул Карим Сахиб, если бы мы знали о том, что после посещения Кадьяна ты стал Мирзаи, мы не пустили бы тебя в Кадьян, даже если бы ты ослеп». Он ответил им: «После улучшения моего физического зрения улучшилось и мое духовное зрение. Духовное зрение важнее физического зрения. Как я могу не благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Он показал мне прямой путь? Теперь я с большой уверенностью могу сказать, что Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, является истинным». В нашей деревне люди испытывали ненависть к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему. Муллы отравили сознание людей до такой степени, что говорили: «Мы признаем тебя, если ты будешь притязать на сан имама Махди, но мы ни в коем случае не признаем Мирзу Гуляма Ахмада». На что его отец ответил: «Посмотрите, ведь вы сами признаете его истинность. Я принял его, примите и вы истину». В 1926 году отец покойного отдал его и его младшего брата в медресе Кадьяна.
Они ежедневно проходили 5 миль ради учебы в медресе. В 1931 году умер их отец. Братья их отца сказали их матери, чтобы она больше не отправляла их в медресе Кадиана. Они говорили ей, что медресе находится далеко и будет лучше отдать их в ближайшую школу. Однако их мать ответила им: «Я не могу поступить так, пусть они учатся в медресе Кадиана, куда их отправил отец». Таким образом, они постоянно ходили в Кадиан. В то время, после окончания 7 класса, можно было поступить в джамию. Покойно обучался в джамия. В 1941 году он заочно получил среднее образование. В 1939 году он успешно сдал экзамены на получение степени Маульви Фазиль. Он наизусть знал касиду и многие другие поэмы Хазрата Обетованного Мессии и Хазрата второго халифа Обетованного Мессии. Он также наизусть знал многие цитаты из произведений Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. В 1939 году, после получения степени Маульви Фазиль в Пенджабском государственном университете, он посвятил свою жизнь служению религии. Он пришел к Хазрату второму халифу Обетованного Мессии, который посоветовал ему получить знания в области администрирования. 1 января 1944 года по 1947 годы он служил общине. С 1941 по 1944 годы в течение 3 лет он служил на посту личного секретаря Хазрата Мирзы Башира Ахмада. После этого он служил в отделении Байтуль-Мал и в Назарате Байтуль-Мал. Поскольку Хазрат Обетованный Реформатор посоветовал ему получить знания в области администрирования. Затем в 1947 году он был назначен преподавателем средней школы Талимуль-Ислам в Кадиане. После раздела Индии он продолжил служить в этой же школе. Он служил на этом посту до 1974 года. В 1974 году он вышел на пенсию. Затем в 1975 по 1994 годы он служил в офисе фонда Вакф Джадид на посту инспектора. В этом офисе он служил вместе с Хазратом, будущим 4-м халифом Обетованного Мессии. По его приказу он совершил разные поездки по делам этого офиса. Он также преподавал местным миссионерам в этом фонде. Он прослужил на посту президента Махалли Даруль-Наср в Рабве в течение 50 лет. Он также был имамом в мечети. Он возглавлял молитву Таравих. Он знал наизусть многие суры Священного Корана. Одна из его дочерей пишет: он имел очень хорошие отношения с родственниками. Все дети родственников, которые жили вне Рабвы, получали образование, проживая в нашем доме. Секрет его долголетия и активной жизни заключался в том, что он всегда вставал рано утром, поминал Всевышнего Аллаха, много ходил пешком и ездил в школу и в офис на велосипеде. Он ел простую пищу, довольствовался малым и был терпеливым. Он очень ценил и любил халифов Обетованного Мессии. Мы, все его дети, побывали за рубежом. Когда мы просили его приехать к нам, он говорил, что не может этого сделать, поскольку каждый день посещает могилу Хазрата Обетованного Реформатора. Он испытывал особую любовь к Хазрату Обетованному Реформатору. Если кто-то просил его помолиться за него, он говорил: «Сначала напишите об этом халифу времени, и после этого я тоже помолюсь за вас». Он всегда молился, подняв руки перед Всевышним Аллахом. Перед сном он всегда читал полную касиду Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, на арабском языке,
под названием «Я айнан фазилляхи валирфани». Далее она пишет: «Наш отец часто рассказывал нам один сон, который видел его отец, то есть отец покойного. Он видел сон, в котором покойный влезал на финиковое дерево, и его отец боялся, что, не дай бог, он упадет оттуда. Однако он очень быстро взобрался на вершину этого дерева. Мой отец всегда считал, что толкованием этого сна является его долголетие и высота знаний». Шейх Мубарак Ахмад Сахиб Назир Диван пишет: «Я был его учеником. Затем в течение 5 лет я был его коллегой в качестве учителя школы. Покойный в течение длительного времени служил репетитором в школе-интернате. Он всегда относился с любовью и мягкостью к учащимся и мусульманам Ахмади и не Ахмади. Он воспитывал каждого ученика в соответствии с его натурой и поведением. Ученики тоже поддерживали с ним особую связь. Они уважали его и относились к нему как к отцу. Большую часть времени он проводил в школе-интернат. Там он возглавлял коллективную молитву. Он особо обращал внимание учащихся на совершение молитвы. Он всегда поступал со своими учениками с любовью и мягкосердечием. Я тоже был его учеником. Иногда он был строг с нами. Когда я служил на посту на заре Аллах, я часто вспоминал о его строгости по отношению к нам, и в ответ он только улыбался. Однако вся его строгость была ради сочувствия и наставления учеников. Он также прекрасным образом прослужил на посту президента Махалли. Он хорошо знал те дома, в которых не было мужчин и где жили только женщины. Если их мужчины находились вне дома или за городом, он говорил им, что если им нужно будет что-то с рынка или из магазина, чтобы они сказали ему об этом, и он составлял список и клал его в мешок, который всегда держал рядом с собой. Затем он покупал им все, в чем они нуждались. Если кто-то хотел отправить письмо, он передавал его на почту. Он также передавал им письма, которые приходили на почту. Если какой-то неграмотный человек просил его прочитать письмо, он читал его. Он был человеком, достойным доверия. Он никогда не передавал разговор одного человека с другим. Иногда женщины жаловались ему на недостатки своих мужей, и он оставлял этих мужчин так, что они даже не ощущали того, что он узнал об этом от их жен. Таким образом, он решал их проблемы. В этом и заключается правильный способ служения. Служители должны находиться среди людей и исправлять их. Он наставлял миссионеров учить поэмы. Он говорил им: «Учите стихотворения Хазрата Обетованного Мессии мир ему, поскольку в них содержится много наставлений». Он говорил им, что сам читает касиды Хазрата Обетованного Мессии мир ему перед сном. Одним словом, это является наставлением для миссионеров. Еще при его жизни одну из его дочерей убили противники, когда она приехала в Рабву из деревни. Он с нетерпением перенес это большое горе. Затем в Лондоне умерла его вторая дочь. Ее тело привезли в Рабву. В то время он был уже болен, но несмотря на это, он проявил большое терпение и наставлял об этом других. Одним словом, он прожил успешную и долгую жизнь в каждом аспекте. Он часто говорил, что будущая жизнь намного лучше, чем жизнь в этом мире. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю, и пусть в его детях продолжатся его добродетели. Следующая молитва будет совершена по покойному Юсуфе Иджари Сахибу из Ганы, Африка. Он умер несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Амир и старший миссионер общины Ганы пишет: «Он был муси, он был искренним мусульманином Ахмади. Он служил общине в разных местах. Он служил на посту директора 2 ахмадийских средних школ. Он был очень образованным специалистом. До выхода на пенсию он служил на посту директора Ахмадийской средней школы
в Форсене и Камаси. Также покойный служил общине на посту президента молодежной организации Ахмадийской мусульманской общины Ганы. В 1988 году, когда Хазрат IV халиф обетованного Мессии приезжал в Гану, покойный служил на посту президента молодежной организации общины Ганы. Во время визита Хузура он прекрасно служил в службе безопасности общины. Он всегда занимался образованием ахмадийской молодежи. Один из его внуков служит общине миссионером. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует покойного. Следующая молитва будет совершена по покойному Аль-Хадж Усману бин Адаму из Ганы. Он умер несколько дней назад в возрасте 81 года, инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Амир и старший миссионер общины Ганы написал о нем. Покойный был муси и очень преданным мусульманином Ахмадии. Он регулярно совершал пятикратную молитву и пожертвования. Он постоянно был активен в деятельности общины. Он был преданным институту Ахмадийского халифата. Ту же страсть он создал в своих детях. Он особо обращал внимание на светское и религиозное образование своих детей. Он сыграл большую роль в деле перевода священного Корана на язык фанти. Его супруга пишет: «Покойный был очень спокойным и любящим человеком. В 2012 году, по милости Всевышнего Аллаха, ему посчастливилось совершить хадж. Он обучил чтению священного Корана многих членов общины. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть его дети продолжат его благодеяния. Аминь». الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر